привет! Вы на канале Великий Уравнитель, с вами Руслан. Сегодня я вам покажу вот такой вентилятор на 220 Вт от сети. Значит, сейчас я вам расскажу о нем более детально и покажу его. Вот так он выглядит, собственно. Значит, электрический вентилятор VX909 европейского стандарта. Мощный ветер. Значит, какие у него характеристики? Более детально. Значит, по характеристикам выходит настольный вентилятор VX909, размер вентилятора 200 мм, номинальное напряжение 220 Вт, частота 50 Гц, инструкция классу Е, номинальная мощность 50 Вт, самый мощный, самое мощнее есть 60 Вт. Скорость вращения 2800 в секунду, вес 1,2 кг, размер вентилятора 230 на 225. Небольшой, мощный, тихий. Мощный ветер. Действие А. Это восхитительный вращающийся вентилятор. Предупреждение. Напоминаем, пожалуйста, не прикасайтесь к лезвию вентилятора во время оборота. То есть во время работы, во избежание травмы. То есть если вы касаетесь, например, к вот этому лезвию через сетку пальца суете, то может привести к травме и к неработоспособности вентилятора. Значит, сейчас я открываю вам его более детально, показываю. Вот сам вентилятор. Сейчас я его вытащу. Что у нас в комплекте идет? В комплекте вот такой диск. Вот такой сам вентилятор со шнуром. Покупал я его на радиорынке. Сейчас я его буду собирать, я вам покажу. Итак, значит, смотрите. Вот сам вентилятор. Сейчас я буду его собирать. В комплекте к диску идет, получается, вот такая инструкция. Идет вот такие прокладки, ножки именно, и еще одни оборотные прокладки, которые нужно одевать, когда вы вставляете вентилятор. Их тут 3 штуки в комплекте. Вот такие. Также ножки. Сейчас я вам покажу, как его буду ставить. Вот сам диск. Пластмассовый диск. Вот такая ручка. Сейчас я поставлю. Эти прокладки одевать не обязательно. Так, сейчас. Там еще был винтик. Сейчас. Винтик гаечный. Сейчас мы его раскрутим, потому что у нас не получается вставлять его в подставку.
Ну что? Так, секунду. Так. Не Вот так мы накрепко закручиваем. Вот эти, ой, сами прокладки вставлять не надо. Ну давай, сейчас Значит, вот так он обустраивает. Вот так он обустроен. Сейчас вам покажу. Вот. Более детально, извиняюсь, неудобно одновременно. Вот так он обустроен. Сейчас я вам покажу, как он работает от сети. Сейчас я вам его подключаю. Так. Здесь у него есть кнопочка сзади. Сейчас вам покажу, чтобы видно было. Вот. Вот эту кнопочку крутите. Вот. В таком положении он работает. Сейчас вам покажу поближе. У него есть две скорости. Это он стоит сейчас на средней скорости. Это он стоит на быстрой скорости. Собирать его, в принципе, было легко. Вот так он собирался. Вот так он служит в домашних условиях. Ну а вам я хочу сказать, чтобы вы поставили этому видео лайк. Всем огромное спасибо за просмотр. Кому нравится такой вентилятор, заказывайте. Очень мощный. Самая сильная поветренная скорость. Вот только единственное, мы не знаем, как сделать, чтобы он не крутился так. Ну, будем наслаждаться вот таким мощным ветром. С вами был Руслан. Ставим лайки. Всем до новых встреч. И да, пока не забыл, ребята. Сегодня сделал вот такую чашку с фотографией. Сейчас вам ее покажу. Вот, собственно, эта чашка. Показываю его более поближе. Вот, с моим портретом. Вот, берешь, вот так смотришь на самого себя, пьешь кофе. Вообще вот, просто вот похож на самого себя. Вот видите, вот такая чашка вышла 200 гривен. Вот. А вентилятор я покупал за 500 гривен. А стоит он 750 гривен. То есть мне на него сделали скидочку на радиорынке, город Запорожье. Что ж, всем до новых встреч, всем пока.